І зараз з нами на зв'язку перебуває наш кореспондент Катерина Луцька, яка знаходиться в центрі столиці на площі мистецтв, де проходить благочинна барахолка. Катю, тобі слово. Вітаю глядачів телеканалу Еспресо, особливо тих глядачів, які полюбляють модне, а головне дешево одягатися. Зараз ми знаходимося на київській барахолці. Це вже другий захід, який відбувається на Воздвиженці. І більше про саме барахолку ми поговоримо з організатором заходу. Це Альона Злобіна. Альона, вітаю вас! Пріят. Вот то другий захід. второй заход, чем он який відбувся от первого, который на початку лета, Чи много пришло участники после первой барахолки. Да, отличается тем, что количество участников увеличилось, мне кажется, что раза в четыре. И мы с 7 утра отбиваемся просто от участников, которые пытаются занять место еще до того, как приехала команда организаторов. Вот. Ну, собственно, этим. Атмосфера, по-моему, не отличается. Музыка играет, вкусно пахнет, флажки висят. Но я думаю, что атмосфера даже немножечко и покруче. Потому что очень многие люди, которые были на первой барахолке, они уже понимают, какой формат, они приблизительно понимают, что надо вести. И она уже такая более рафинированная получается. Вот Расскажите для наших глядачей, которые будут впервые сегодня да. на барахолке, какой же тут формат? Что можно тут побачит, и, и, главное, купит, и, может, бы Значит, главное правило нашей барахолки, я вот сразу и пожалуюсь на всякий случай, то, что я вам говорила, главное правило, это 50% барахла. То есть, очень многие люди, звездные люди, селебрити, э, э, какие-то лидеры мнения, они приносят разное барахло, с которым у них связана жизнь. Вот, например, висит очень смешной, видите, плащ красный какой-то с синим капюшоном. Здесь продают аксессуары, продают обувь, мебель, продают даже пластинок очень много, кстати, очень классных раритетных пластинок, магнитофоны. 95-й квартал продает коня маленького, на котором можно кататься. Вот, ну то есть здесь на самом деле можно найти абсолютно все. Сейчас правдиться барахолка, на скольки дешево коштуют вещи и чьи, кстати, например, межа, кого устанавливают ионизаторы, а будется справді був ну больше таких секонд хенд, чи Ну вы знаете, мы не можем устанавливать какие-то границы, потому что мой принцип работы, в принципе, с людьми, с командой во всех во всех бизнесах, в которых я занята, он заключается на доверии. То есть, если вот мы говорим, что, пожалуйста, приходите, чтобы у вас была одежда интересная, чтобы у вас было 50 барахла, мы надеемся на то, что люди каким-то образом эти правила соблюдают, и не можем контролировать, и не хотим их, честно говоря, контролировать, потому что надеемся, что мы сможем создать такую субкультуру в Киеве, которая рано или поздно отсеять тех, кто не в формате, скажем так, просто своей позитивной энергией. Поэтому мы не контролируем людей, мы не контролируем, за какую сумму они продают или за какую сумму они нам сдают потом фонд помощи барахолки, которая в этот раз помогает деткам из АТО. Вот. Поэтому нет, не контролируем. Надеемся ну, на... Давайте тут больше про благодейную частину этой акции. Сбираете гроши на помогу детям. Да. С кого вы сбираете и какая сумма, например, если первый, первый заход был такой же благодейным, или нет? Вот сколько вы собрали, да. какие результаты? Первый раз мы проводили барахолку и мы тогда решили выступить донором для фонда таблеточки. Этот фонд, который помогает онкобольным детям. В Ахмадете. мы собрали около 140 тысяч гривен, которые передали им. И на то время тогда вы как раз только начинали события в нашей стране разворачиваться таким не наилучшим образом, как который мы видим сейчас. Мы 10 тысяч передали бойцам из АТО. В этот раз мы решили продолжить традицию помогать детям, потому что когда ты помогаешь детям, это всегда не предвзято, это никогда не вызывает никаких споров. В этот раз мы помогаем по трем направлениям. Первое это мы помогаем э, полностью как бы обеспечить мебелью разрушенную школу Славянска полностью. Это парты, это какие-то шкафчики для книг, для детей, потому что деткам негде учиться, там разрушено практически абсолютно 90% школ. Второе направление – это детки с мамами из Мелитополя, которые остались без отцов, или чьи отцы сейчас находятся э, на западе Украины и э, борются за нашу прекрасную страну. И третье – это детки-переселенцы, которые в основном сироты. Это детские дома, которые привезли в Киев для того, чтобы они могли здесь каким-то образом продолжить свою жизнь, потому что на востоке Украины, ой, я говорила тогда, на востоке Украины сейчас практически все детские дома разрушены, в них находится база военных. Эти гроші выбрать за участники в заходу. Чи можливо навіть ті те люди, которые придают вещи, знают, что часть на этих будет да. буде и ты на допомогу. Да. Uh, Участие правила участия говорят о том, что на свое усмотрение продавцы могут сдавать ту часть, которую считают нужным, к нам фонд. Вот, а также просто участники, которые ничего не купили, гости они могут подойти к нам пожертвовать на регистрации деньги, мы их складываем все вместе перечитываем. И давайте ще поговорим про те, хто сьогодні завітає на барахолку, хто эти публичные публічні люди. Олеся Саніна, я вже бачила. Да. Сегодня с нами проводят время вместе 95-й квартал. Стенд просто вместе. Это организаторы фон «Три дня в саду». Сегодня Гарри Карагоцкий будет со своей дочкой. У нас уже целая династия, потому что на прошлой барахолке Гарри Карагоцкий успешно продал чучело страуса, а на это уже его дочка будет продавать мыло, которое делает сама. Рядом с нами также Марыся Горобец, Даша Ши, они уже стоят. Вот. Также мы ожидаем Эль Кравчука, ожидаем Рыбика, ожидаем Джамалу, кстати очень важный момент очень много просто богатых людей стоят я просто не хочу называть имена но вот у нас сейчас за одним из столиков стоит король недвижимости киева человек достаточно обеспеченный но ему просто по кайфу тут стоять и как бы он вспоминает молодость свою там, юность вы вот. знаете я уже за вами и бачу Джим. Да. да да ступала люди подходят и еще. да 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 Андрей Федоров также продает с нами, но очень много людей. Я просто сейчас всех не перечислю, честно говоря, потому что уже 500 человек находится на площадке. До котры годы будут працеваться барахолка? А... И как можно зайти? В хит сюда, я так разумею, баскошено. Ну ладно, конечно. Даже благотворительность это дело добровольное. Мы никого не принуждаем. Барахолка будет работать до 7 вечера, все мы начнем по чуть-чуть сворачиваться, потому что, как показал вчерашний день, 8 уже прохладно и темно. Що ж дякую вам, Альона. Дякую вам. Uh, ну а я нагадую нашим глядачам, що ми знаходимося зараз на возлиженці. Саме тут відбувається друга київська барахолка. Uh, приходьте сюди і не забувайте, що ви можете купити і речі, і разом з тим пожертвувати частину цих коштів на допомогу дітям із зони АТО.